Rusia berhasil menangkap pelaku ketiga yang diduga terlibat dalam upaya pembunuhan Jenderal Vladimir Alekseyev. Korban adalah seorang letnan jenderal yang menjabat sebagai wakil kepala pertama Dinas Intelijen Militer Rusia. Dikutip dari The Moscow Times, pelaku yang ditangkap teridentifikasi sebagai Pavel Vasin, yang merupakan putra dari Viktor Vasin yang juga diamankan tak lama setelah Alekseyev ditembak. Sementara tersangka utama bernama Lyubomir Korba ditangkap di Uni Emirat Arab. Saat ini Rusia masih memburu orang keempat yang diduga terlibat upaya pembunuhan Alekseyev. Terduga pelaku yakni Zinaida Serebritskaya yang dilaporkan kabur ke Ukraina. Dinas Keamanan Rusia kemudian merilis video interogasi terhadap Pavel Vasin. Ia mengaku direkrut oleh Korba untuk Dinas Keamanan Ukraina pada September tahun lalu. Pavel Vasin juga mengakui bahwa dirinya mengintai pejabat tinggi Rusia untuk upaya pembunuhan. Sementara itu, ayahnya dituduh menyewakan apartemen untuk Korba dan memberinya kartu transportasi umum. Bagi Rusia, upaya pembunuhan terhadap jenderal merupakan kasus serius. Alekseyev saat ini dilaporkan masih dalam kondisi kritis di rumah sakit. Я Васин Павел Викторович, 24.06.1981 года рождения, в сентябре 25 года был завербован Корбаль Любомир Михайловичем для СБУ. Выполнял его поручения, покупал оборудование, возил, куда он скажет. Следил за высокопоставленными сотрудниками, и также осуществлял подготовку к покушению на генерала Алексеева. Следственным комитетом России во взаимодействии с ФСБ и МВД России установлены трое лиц, причастных к покушению на первого заместителя начальника Главного управления Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации генерал-лейтенанта Владимира Алексеева. В кратчайшие сроки на территории Московского региона задержан пособник в совершении этого преступления Виктор Васин. Ему предъявлено обвинение в посягательстве на жизнь военнослужащего и незаконном обороте огнестрельного оружия. Кроме того, установлена причастность выехавшей на территорию Украины Зинаиды Серебрицкой.
Также установлена личность исполнителя, который через несколько часов после совершения преступления покинул территорию России и вылетел в Объединенные Арабские Эмираты. Ныне гражданин Российской Федерации Любомир Корба, 1960 года рождения. В результате мер, принятых оперативными сотрудниками ФСБ, МВД России и следователями Следственного комитета, а также компетентными органами Объединенных Арабских Эмиратов, фигурант задержан и доставлен в Российскую Федерацию. Установлено, что Корба прибыл в Москву в конце декабря прошлого года по заданию спецслужб Украины для совершения теракта. Следствием на месте происшествия проведен тщательный осмотр, в ходе которого обнаружено орудие преступления, пистолет системы Макарова с установленным глушителем и 3 патронами. Назначено более 15 судебных экспертиз, в том числе генетические, дактилоскопические, трассологические, молекулярно-генетические, физико-химические и ряд других. Продолжается установление всех обстоятельств и розыск организаторов преступления. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.